Глубокой осенью 1238 года Мингу-хан, посланный ханом Бату во главе огромного монгольского войска, покорившего Среднюю Азию и всю Восточную Европу, от силы которого содрогались величайшие земли, стоял у белых стен города Солнца, одного из самых крупных и богатых городов Кавказа. Бату понимал, что, захватив Магас, он получит полный контроль над всем Кавказом, но не представлял, насколько сильным окажется противостояние. При осаде города сопротивление было оказано настолько яростно, до последнего воина, что разъяренные монголы от города оставили лишь пепел. И хан Бату с гордостью докладывал верховному хану Угидею: «Силою вечного неба и величием государя и дяди мы разрушили город Магас и подчинили твоей праведной власти 11 стран и народов». Спустя сотни лет Магас снова возродился на истоках своего прошлого. За короткий срок возрожденная столица самой молодой республики преобразилась и завоевала сердца всего народа. Современная Ингушетия стремительно развивается во всех направлениях. Инновационная и перспективная стратегия развития республики дает свои результаты. Была проделана масштабная работа по возрождению духовных ценностей и великой истории народа. Мемориальный комплекс объединил в себе историю ингушского народа, уходящую вглубь веков, полной героизма и отваги. За короткое время стал самым посещаемым местом среди туристов. Развитию культуры, здравоохранения и спорта уделяется особое внимание. Строительство масштабных многофункциональных объектов позволяет воплотить поставленные задачи в жизнь. Сегодня в Ингушетии все чаще появляются высотные жилые комплексы, шикарные офисы, торговые центры, которые меняют облик городов. Меняются и сами города с оживленными улицами и динамикой жизни. Для жителей стали доступны новые парки с фонтанами перед элитными домами. Открываются новые жилые комплексы. И все это на фоне богатой истории башенных комплексов горной Ингушетии. Магас, город Солнца, является визитной карточкой республики. Город, окруженный горными вершинами, высотными комплексами и чистой природой, с каждым годом привлекает все больше желающих его посетить. Самым высоким строением в Магасе является 100-метровая Ингушская башня, возведенная на площади Алания в центре столицы Ингушетия в стиле средневековой Ингушской башни. В башне планируется расположить музей этнографии, а также зал заседаний Совета старейшин, древнейшего совещательного совета Ингушей. Башня оснащена круговой смотровой площадкой, самой высокой на Северном Кавказе. Каждый желающий может посетить и познакомиться с величественным строением, где вас ждет увлекательный рассказ об истории ингушских башен, культуре, искусстве, жизни и бытии ингушского народа. Встречают и провожают гостей Магаса триумфальные Аланские ворота, возведенные в память о древней аланской истории Ингушей. Смотровая площадка Аланских ворот открывает удивительную панораму города. Аланские ворота стали визитной карточкой Магаса и Ингушетии, которые не могут оставить равнодушными гостей столицы. С развитием туризма в центре Магаса были построены современные гостиничные комплексы с учетом международных требований к гостиничным стандартам, со всеми удобствами как для отдыха, так и для проведения деловых встреч. Открытие шикарных банкетных залов для свадебных торжеств, расположенных в самом красивом и живописном уголке города, и множество ресторанных комплексов позволяют оценить особенности национальной кухни. Магас является центром студенческой молодежи. Ежегодно открываются новые университетские комплексы, дающие новые возможности получать образование по всем российским и международным стандартам. Для сохранения, приумножения культурного и документального наследия народа возведена Национальная библиотека, оснащенная современными технологиями.
Особая гордость среди реализованных проектов – остановочные павильоны, которым нет аналогов в мире. Остановки оборудованы светодиодным освещением, кондиционером, автоматическими откатными дверями с двух сторон, пандусом для передвижения людей с ограниченными возможностями здоровья, теплым полом и скамейками с подогревом, электронными библиотеками. В специальном вандалоустойчивом корпусе установлены 2 цветных LCD-монитора. Все остановки имеют исторические названия, такие как Алания, Нарт и Дзурдзуки. Для популяризации велоспорта проложена велодорожка и организованы велопарковки, что стало большой мотивацией для любителей прокатиться на велосипедах. Велодорожки также стали идеальным вариантом для использования велотакси на солнечных батареях. Экологически безопасный, бесшумный и довольно забавный способ перемещения по городу вызвал большой интерес. Это отличный вариант для прогулок, экскурсий и передвижения по большим зонам, закрытым для транспорта. Нет сомнений в том, что велокэбы займут свою маленькую нишу в городской транспортной структуре. Мэрия города предусмотрела ряд проектов, которые позволили бы помочь малообеспеченным жителям города. Одним из таких решений было установить терминал для сбора одежды и игрушек, где любой желающий может оставить неиспользуемые одежду и игрушки. Терминал состоит из 2 отсеков, оснащен солнечными батареями и датчиками, которые отслеживают его наполнение. В Магасе установлены первые электронные библиотеки, изготовленные по специальному заказу мэрии города. Любой желающий с помощью планшета или смартфона через QR-код может загрузить интересующую его литературу, произведения отечественных, зарубежных и ингушских классиков. Чистоту в городе обеспечивает современная, усовершенствованная многофункциональная уборочная техника. Установлены подземные мусорные баки, которые значительно упростили процесс вывоза мусора, а также установлены современные мусорные урны раздельного сбора мусора, особенность которых заключается в дополнительном отсеке для мучного. Магас является одним из самых экологически чистых городов России. Для поддержания экологической чистоты города установлены экотерминалы, оборудованные специальной системой приема энергосберегающих ламп и термометров, что позволит подготовить и защитить общество от риска, который несет за собой данная продукция. Оригинальной идеей стало название улиц на 3 языках. Одним словом, город полон неожиданных сюрпризов. Планируется запуск в Магасе туристического трамвая, который выполнен по передовой технологии и станет украшением города. Трамвай будет оснащен автопилотом и солнечными батареями, электронными библиотеками, кнопкой вызова полиции и другими гаджетами, которые позволят сделать поездку комфортной. Называться трамвай будет «Эрзи», по-ингушски «Орел». Сегодня в Магасе ведутся много инвестиционных строительных работ, основными из которых являются следующие объекты. Строительство 18-этажного жилого элитного комплекса. Строительство торгово-развлекательного центра «Шоан». Современные магазины, кинотеатры, рестораны, кафе и аттракционы для детей. Все это будет доступно в скором времени. Завершено строительство современного спортивного комплекса, оборудованного фитнес-центром, секциями по разным видам спорта, тренажерными залами и современными бассейнами. 13-этажный жилой комплекс с прекрасными видами на весь город. Завершено строительство самой большой школы в Ингушетии, рассчитанной на 1500 мест. Центр культурного развития, позволяющий проводить масштабные культурные мероприятия и творчески развивать детей. Ледовый дворец. Спортивный объект рассчитан на 1000 мест. Ведется строительство соборной мечети, которая должна стать центром города. Завершено строительство инвестиционного проекта «Сделано в Ингушетии», главной торговой площадки республики для местных производителей, и где каждый желающий может познакомиться с местным торговым колоритом. Современный Магас стал достойным преемником своей древней истории.
чтя традиции и духовные ценности народа, не забывая смотреть в будущее, реализуя инновационные городские проекты, обеспечивая лидирующие позиции на российской и международной арене. Магаз, не забывая свою вековую историю, стремится стать умным городом будущего.